Добро пожаловать на Мадагаскар, самое дикое место. Поверишь, Алекс, это место прямо как сон. Но раньше не было так. Мне, думаю, здесь нравится. Иногда ощущаю такое желание. В дикой природе мои инстинкты перегружены. Не могу взять себя в руки. Боюсь, потеряю друзей. Это случится, Алекс. Мы держимся вместе. Всегда. Твоя вина. Весь этот бардак.